Какая же красота. Мы приехали на море, как мы это называем. У меня сегодня выходной, и я кайфую. Какой заход, можно даже искупаться. Но я не хочу. Холодно, потому что. А волны какие, как правда на море. Шикарно. Шикарно. Выходной удался. Кайф. Скамеечка. Я на нее присела и любуюсь всей этой красотой. Специально для этого скамеечка стоит, чтобы посидеть и отдохнуть на берегу моря. Камера наблюдения 300 метров. Лежачий полицейский 150 метров. Тело, твои движения в платье белом в моих руках.